Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Shri Gaura Bhaktavinda Hare Krishna Krishna Шри Шримад Krishna Бхактивиданта Hare Вана Госвами Hare Махарадж. Hare Ram 14 июля Hare Ram 2020 года. Ram Вриндаван. Ram Hare Hare. So first of all, I offer my Первым делом humble, я предлагаю мои respectful смиренные obeisances unto the поклоны lotus feet of my Guru Pad Padma, лотосным стопам моей Nitya Гурупады Lila Падмы, Pravishtam Нити Лила Vishnupad, Правиштам Вишнапад, Aštotara Аштадара Saraswati Шати, Madhava Шри Bhaktivedanta Шримад Swami Бхактивиданти Goswami Шри Maharaj, Вамани Госвами and Махараджу, Nitya Lila и Нити Лили Правиштам Pravishtam Вишнападу, Vishnupad, Аштадара Aštotara Шату, Saraswati Madhava Шри Bhaktivedanta Шримад Swami Maharaj. Бхактивиданти Шри Нарайни And Госвами Махараджу. simultaneously, I offer my Также humble, respectful Dandavat я Pranam. приношу мои уважительные дандават пранамы Lotus feet of Nitya лотосным Lila стопам Нити Лила Pravishtam Правиштам Вишнапад, Aštotara Аштадара Saraswati Шати, Madhava Bhaktivedanta Шри Свами Swami Махараджу, Maharaj and Bhakti Vigyan Bharati Шри Goswami Бхакти Maharaj, Вигени Бхарати Госвами and Махараджу, all senior и devotees всем and старшим all преданным, Vaishnava всем devotees Вайшнавам и and Вайшнави, all of my и всем respectful guests. слушающим, всем мои низкие поклоны. So, Итак, yesterday we also very nicely celebrated the вчера мы disappearance все day праздновали of день ухода Lokanath Das Goswami, Шрила Локанатхи Даса Госвами. Chaitanya Mahaprabhu. First, he also sent Чайтанья Махапрабху to Parsons army in Vrindavan, Bhugarva Goswami and Lokanath Das отправил Goswami, свою армию во Вриндаван, Lokanath Das Goswami, Бхубхаргу in Krishna Госвами Lila, that is called Manjulali, и Шрила and Bhugarva Goswami, Lokanath also Dasa called Goswami, Manjari. So Lokanath Das который является Goswami and Манджари в Bhugarva духовном мире. Goswami, first they came in Vrindavan, Так and они they двое also пришли во performed Вриндаван, bhajan and sadhan, совершили там and баджан и especially садан. Lokanath Das Goswami, he performed Шрила Локанат Дас bhajan and Госвами sadhan in Umragam and Kishori Kunda. совершал баджан и садану во Вриндаване, в районе Умарау, на берегу Кишори Кунды, поклоняясь своему божеству Рада Винода Лалу. And day and night he performed bhajan День и and ночь он sadhan. совершал Then баджан he и also садану. came in Khairagam, and he also staying in there. Также он находился в This Кайраграме во Khairagam Вриндаване. is close to Nandagaon and Varshana and Jabat. Он всегда So он никогда не he ходил did далеко bhajan от and Явата, sadhan in this, Нандаграма. And Srila Narottam Das Шрила Thakur Наротам Дас Такур. also took shelter Он принял in прибежище lotus feet. лотосных стоп But Lokanath Das Goswami first he Шрила Локанатхи Даса took Госвами. vow, I will not make any disciple. Then, Но вначале but Шрила Локанат Дас Госвами, он принял обет: я не приму ни одного Lord ученика. Chaitanya Mahaprabhu, he also took, he also gave diksha to him. Но по инструкции So we Чайтанья also Махапрабху discuss, yeah, Шрила how Локанат Дас Lokanath Госвами Das все-таки Goswami, дал Narottam дикшу, Das Thakur инициацию received diksha from Шри Наротам и Даса Такуру. 3 times. He also rejected him Перед этим to give diksha. 3 раза But Шрила Локанат Дас Narottam Das Госвами Thakur started отказывал he Шри Наротам и Дасу Такуру дать ему place, инициацию. put in place and clean and sweet. Then Lokanath Das Goswami very pleased with him and Но also Шрила gave Наротам и diksha Дас Такур, он and совершал mantra. служение And look, Шри and Локанатхи Narottam Даса Das Госвами, Thakur, чисти he его was место, performing bhajan куда он and ходил sadhan справлять нужду. with him. And Шри Локанат Дас Госвами был очень доволен его смиренным служением и дал ему Srinivasi дикшу. came to ask Один раз some water. Шри Локанат Дас Госвами и его ученик вместе сидели и воспевали святые имена. Тогда туда пришел в Раджаваси и попросил у Наротам и Даса Такура налить ему воды. Тогда Наротам Дас Такур отложил в сторону четки и налил воды в Раджаваси. Тогда Шри Локанат Дас Госвами был очень... Он очень разозлился и начал ругать его. Возвращайся домой и уходи отсюда. Ты не умеешь воспевать святые имена.
Then Narottam Das Thakur, Нароттам Дас he Такур wrote one grantha, one shloka, после этого написал одну песню. জনমের পরে লয় ছিল ব্রজপুরী কৃপাডুরি গলায় বাঁধিয়া দৈবী মায়া বরা বলাৎকারে সেডরি কসাইয়া তারে ভবকূপে দিলেকো ডারিয়া. And Narottam Das Thakur very humbly В этой песне Нароттам Дас Такур поет: of my repeated birth and death, now I got после круговорота рождения и смерти я получил общение с моим гуру во Вриндаване. Но Майя, она очень могущественна. Из-за нее я должен оставить свой баджан и садану и вернуться домой. Очень смиренно пишет эту песню. Но Джива Госвами-пад дал ему прибежище, и он стал совершать баджан и садану под его руководством. Нароттам, Шринивас, Шьямананда, все они получали шикшу, обучение от Шрила Дживы Госвами. А Шрила Локанат Дас Госвами продолжал погружаться в Аштакали Лилу и свой баджан. Наши ачарьи, они погружены в Аштакали Лилу и совершали день и ночь служение божественной чите. Все это мы уже обсуждали. В нашей гуру Парампаре Сиддха Пранали, в нашей линии Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупады. Bhaktisiddhanta Prabhupada explained the Siddha Pranali, that means that is called Rupa Goswami Pad explained Bhakti Rasamrita Sindhu. And what is the perfect path to how to attain our perfection в книгах Шрилы Рупы Госвами, что является идеальным бхакти, что является процессом бхакти, саду санга, шрада, и так до самой премы. Это является нашей Сиддха Пранали, нашим процессом. Когда мы получим сукрити, мы сможем начать совершать саду сангу, общение со святыми. Когда мы получим шраду, веру, получим парамартик шраду, духовную веру. Когда мы сможем совершить саду сангу, потом начнется баджана крия. Есть ништита баджан и аништита баджан. Есть два вида баджана крия. Niyamakshama and Tarangaram. These are the 6 Anishita Bhajan. Аништита баджан, в свою очередь, также делится на 6 видов. После баджана крии начинается анарта неврити, когда уходят все анархи, вожделение, гнев. Особенно идут 4 вида анархии: Сваруб Брахма, Хридай Дурбальям, Асад Тришна и Апаради. Мы должны избавиться от этих анарх. Есть Душкрита Уттанарта, Бхакти Уттанарта, Апарада Утта Анарта. Много раз я уже рассказывал это. Все это описывается в Мадхурья Кадамбини. Потом придет ништа. Есть два вида ништы. После ништы придет ручи.
वैशिष्ट अपेक्षिणी वस्तु वैशिष्ट अनपेक्षणी निष्ठा रुचि निष्ठा रुचि आसक्ति. После ручи придет асакти, глубокая привязанность. Есть также разные виды асакти. The bhajaniya ruchi and bhajaniya ruchi and bhajaniya asakti. Bhajaniya ruchi and Есть бхаджания ручи и бхаджания асакти. And bhajaniya asakti, the attachment with our Istadev. Бхаджания ручи — это привязанность, вкус к воспеванию, а бхаджания асакти — это глубокая привязанность к нашим поклоняемым божествам. Потом придет бхава. Всего есть 9 видов внешнего проявления бхавы. External symptoms of rati or bhav. Then 3 also internal symptoms. Есть также 3 внутренних проявления. That is called Sauhridya bhav. Sauhridya bhav have to make the friendship with the eternal associator of Krishna. That is called Rupamanjari, Rutimanjari, Хритабхав. Мы должны развить отношения с духовными спутниками Господа, такими как Рупа Манджари, Рати Манджари. Sauhridya Abhilasa. 3 kinds of Abhilasa, 3 kinds of desires are coming. К нам придет 3 вида желания. Anukulla Chesta and all his endeavors which are favorable for Suddha Bhakti and Anukulla Chesta, Suddha Bhav, Мы будем совершать. another is called. Все наши усилия будут направлены лишь на то, что благоприятно для бхакти. Почему вы ничего не помните? Сколько святых имен ты воспеваешь? Гурудев обращается к слушающим. In this way, there are 3 internal symptoms of bhava. Итак, есть 3 внутренних проявления бхавы или рати. Потом придет према. Это является нашей сиддха пранали, совершенством. Perfection, how to attain our perfection goal. That is called Шри Чайтанья Махапрабху объясняет, как достичь совершенства в 3 стихе Шикшаштаки. Каждый день мы должны повторять этот стих. Трината пи суничина, тарора пи сахишнина. Это очень важный стих. Нужно быть всегда смиренным. Смирение, чем таравинка. Тарора пи сахишнина. Нужно быть терпеливее, чем дерево. Всегда проявлять почтение к другим и не ожидать почтения к себе. И так всегда воспевать святое имя. Так наши Госвами объясняют совершенные сиддха пранали. Шрила Вишванат Чакравартипад в своих книгах объясняет, как придет сильная жажда войти в Шуда Бхакти. Если истинная жажда проявится в чем-то сердце,
то этого человека проявятся три симптома. Он будет совершать шуда бхакти, он будет совершать вайди бхакти, следовать всем правилам и предписаниям. К нему придет вкус к Шраване, Киртане, Смаране, ко всем ветвям бхакти. Шри Рупа Госвами Пад объясняет Бхакти Расамрита Синдху 64 вида бхакти. Все это является вайди бхакти. Then also explain another two symptoms. Krishna smaranam jananchasya prishta nija samihitam tattat katha ratacha asu kurjat vasam. Второй признак, который проявится в нем, он будет всегда памятовать о сладостных играх Кришны. Всегда памятовать о сладостных играх Кришны с его преданными. Он будет иметь вкус Кришна Катхи. И он будет всегда находиться во Врадже. Мы всегда должны оставаться во Вриндаване, во Врадже. Если это невозможно физически, то мы должны это делать в нашем уме. Шри Рупа Госвами Пад объясняет это в своем нектаре наставлений. Третий признак того, кто имеет сильную жажду. Он будет воспевать святые имена. Посмотрите на наших Госвами, как они совершали баджан в своих формах садаки. А мы были полностью погружены в свою сида деху, медитировали на сладостные игры Рады Кришны. Итак, Бхакти Расамрита Синдху объясняется, если придет истинная жажда, то мы должны следовать этим трем правилам. Наши Госвами объясняют это. Они объясняют, как шаг за шагом развивать наши бхакти. В Чайтанья Чаритамрите Кришнадас Кавирадж Госвами говорит, есть два вида садханы, служения, внутреннее и внешнее. Шраваны, Киртана, служить Харикатху, прославлять деяния Кришны. Это происходит в садакадехе. Во внешнем теле. Но есть также служение в сидадехе. В духовном теле можно памятовать о сладостных играх Рады Кришны, полностью погружаясь в них. Нароттам Дас Такур Према Бхакти Чандрики описывает,
And this Мы is должны the совершать path of бхакти в Ragpati соответствии с Upaya. нашим уровнем. И тогда, в конце Sadhane концов, мы достигнем сида пранали, совершенства. Ragpati is upaya. Sadhak in his sadhak also Raganuga bhakti is also 5 types also again Raganuga bhakti. That is called bhavmai sadhan, bhav Есть samandhi sadhan, bhav 5 anukul видов sadhan, рагануга bhav бхакти. pratikul sadhan and bhav avriddha sadhan. And in this way, Srila Vishwanath Chakravarti Pad explained Шрила Вишванат bhavmai Чакраварти sadhan. Пад You have to accept one объясняет, bhav mood. мы должны принять определенную бхаву, настроение. Дасья, Сакья, Ватсалья, Мадхурья. Мы должны принять определенное настроение. Bhav anukul, which Bhava are the sadhan. favorable for bhav. Анукул You have садан. to То, что благоприятно для нашего that type настроения. of mantra and Мы должны принимать. and Ekadashi, Vrat Palan, etc. Повторять определенные It's called мантры. bhav anukul. Выполнять Экадаши Врату. Which are related with the bhav, that is called tilak dharan, put the tilak on your forehead, or Мы должны dadas tilak, 12 tilak marks in your body, and tulasi sevan. Мы должны выполнять то, Tulasi, что относится к нашему настроению, что связано с ним. Тилака Дхаран, носить тилаку, наносить тилаку в 12 местах тела, поклоняться Туласи. Нужно оставить то, что неблагоприятно для нашего настроения. Дварака Дхьян. Нужно оставить медитацию на Дварака Кришну. Дварака Дхьян означает оставить Рукмини Дхьян. Забыть о Рукмини, забыть о Двараке. Это означает Пратикул Садан. Авирда есть также нейтральное. То, что не противоречит настроению, и то, что не является благоприятным для него. Есть много вед Пуран. Там описывается так много вещей. Каждая Пурана описывает что-то свое. Но мы должны принять только Бхагават Пурану. Мы должны читать Бхагават Пурану, Шримад Бхагаватам. Заключение всех вед, всех Пуран, это Шримад Бхагаватам. Вы должны развить вкус к слушанию Шримад Бхагаватам. Иногда другие Пураны противоречат друг другу. Поэтому очень трудно понять. One lila to another lila also, as like Brahmavaivarta Puran, Brahmanda Puran, Понять все эти Пураны. Каждая Пурана говорит о чем-то своем. Там одни и те же лилы описываются по-разному. Поэтому мы должны слушать Шримад Бхагаватам и те книги, которые связаны со Шримад Бхагаватам. Иначе мы можем запутаться. Итак, есть 5 процессов Рагануга Бхакти. Бхавмай Садан, Бхав Анукул, Бхав Пратикул. Всего 5. Vishwanath Chakravarti Pad Вишванат Чакраварти Пад объясняет. Then sadhak step by step again also develop his bhajan and sadhan. Таким образом, садака шаг за шагом развивает свое служение. Группа Госвами Пад описывает, как мы можем контролировать 6 побуждений наших чувств. Вача вегам, анасах крода вегам.
If you have to control the six urges Мы должны иметь of под your контролем senses. 6 побуждений наших чувств. If you not control the six urges Если мы of не your контролируем senses, наши чувства, then you will give up your bhajan and sadhana. тогда мы очень быстро оставим баджан и садхану. And so many unearths, unwanted things Тогда will придут come your heart. в наше сердце анархи, неблагоприятные вещи. Again, Rupa Goswami Pad explains Поэтому Рупа Госвами Пад объясняет в Гришамрите: Chaya Begadami, Chaya Dosa Sadhi, Chaya Guna Deho Dasi, Chaya Sat Sangha, Dehaye Amare, Basechi Sange Roya Se Vaishnava Thakura, Dayara Sagara, এ দাসে করুণা করি আরে দিয়া পদ ছায়া সদয়ে আমারে তোমার চরণ ধরি ছায় বেগদমি ছায় দোষ সধি ছায় গুণ দেহ দাসে ছায় সৎসঙ্গ দেহয়ে আমারে বসেছি সঙ্গে রয়াসে আরে কাকি আমার নাহি পায় বলো হরি নাম সংকীর্তনে তুমি কৃপা করি শ্রদ্ধা বিন্দু দিয়া দেহ কৃষ্ণ নাম ধনে তুমি কৃপা করি শ্রদ্ধা বিন্দু দিয়া দেহ কৃষ্ণ নাম ধনে তুমি কৃপা করি শ্রদ্ধা বিন্দু দিয়া given one drop Туми of крипа кури, шада бидудия. О Вайшнав Такур, пожалуйста, дай мне хотя бы каплю веры. Тогда я смогу достичь Кришна Бхакти, Кришна Премы. Here Rupa Goswami Pad very clearly Здесь explains. Рупа Госвами Пад Then also Utsahat Nischat Dharjat объясняет: Tat Karma Udhani Pravartana Чарья Дхарьят, Sangat Тат Карма Tyaga Правартанат. Sarvi Bhakti Prasiddhati. Он объясняет, что благоприятно для бхакти. Will be enthusiastic of our bhajan and Мы должны с sadhana. энтузиазмом совершать Then we бхакти. also have to realize about three types of Vaishnava. According to the gradation of the Vaishnava, Он we объясняет, have to give respect to them. что есть три вида вайшнавов, и мы должны давать каждому виду соответственное почтение. Realize these three things, three types of Vaishnava, Kanishta, Madhyam and Мы должны Uttam. осознавать, что есть три вида вайшнавов: Каништа, Мадьям и So you Уттама. have to give respect the three types И of давать Vaishnava. каждому виду вайшнавов соответственное почтение. Madhyam and Uttam. Каништа, Мадьям Then и again Уттама. also Kanishta, Madhyam, Kanishta. Есть также Каништа, Каништа, Then Каништа, Madhyam Мадьям, also Каништа, again Уттам. three types of Madhyam. Мадьям, Каништа, Мадьям, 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 Уттам. Kanishta, Madhyam, Kanishta. Madhyam, Каждый из этих трех видов Madhyam and Madhyam, также Uttam also again делится на is- три вида. Uttam, Kanishta. Есть Уттам, Uttam, Каништа, Kanishta. Уттам, Then Мадьям, Uttam, Madhyam Уттам, and Уттам. Uttam. And again also Uttam Bhagavat, we also discuss three types of Bhagavad Parshad, Deha Prapta. Есть Деха Прапта, Associated of Krishna. Bhagavad Prapta. Bhagavad Prapta. Parshad, Deha Prapta. Деха Прапта. Есть три вида Уттама Махабхагаваты. Murchita Kashay. Есть Мурчита We also Кашай. discuss many Мы это уже обсуждали много раз. Bhagavad Parshad, Deha Prapta with the eternal associated of Krishna, that is called Вечные спутники Кришны. and that is called К примеру, Нарада Bhagavad Риши. Parshad, Их Deha называют Prapta. Деха Прапта, Then Бхагават Паршад. Nirdhuta Есть Нирдхута Kashay, Кашай. and that is called Sukadev Goswami Pad. Пример этому Шукадев Госвами. All kinds of material things. Он оставил все And when материальное. he took birth from the womb of his mother, he ran towards Когда он принял рождение от своей матери, он убежал. Tam sarvabhuto hridayam muni manutu usmin. Or another
Murchita Kashai, Есть Мурчита Кашай. some kinds of Kashai, minus some gun, a little bit inside, or Avas minus some Это Уттамадхикари, gunas, Avas in their heart. у которых еще That is есть called в сердце запах Murchita Kashai. Who is that? Анард. He was born in the Это пример этому это Нарада Риши, когда он еще был сыном служанки. Когда он думал, я буду совершить баджану садану в одиночестве. И так объясняется, что есть три вида Уттамадхикари. Таким образом, садхака развивает свой баджану садану и доходит до уровня бхавы даши, према даши. Таким образом, также все анартхи, неблагоприятные качества, они все в 5 уровней покидают нас. На первом уровне Экадаша Вартани. На этом уровне уходит половина анарт. That is called more than 50%, maybe 60 something. На уровне Ништи Ручи уже 60% анарт уйдут. That means that maybe anartha removed from heart about 95% or something this. And that is in the stage of asakti. На уровне асакти уходит 95% анарт. Purna means на уровне бхавы даши достигается уровень пурна. На этом уровне все анархи совершенно покинут наше сердце. Attantiki dasha, and absolutely all his anarthas removed from his heart when sadhak will come А на уровне in the stage према of даши prema dasha. мы достигнем уровня атентики. Тогда совершенно полностью не останется даже никакого запаха от анарх. Stage of anarthas, how to remove in our heart. So Vishwanath Chakravarti Pad очень ясно объясняет все эти процессы. Then sadhak also absorbs in his mood and highest mood Santa Dasa Sakha Vatsalya and Mantra mood also. Таким образом погружается в свое настроение Шанта Дася Сакья Ватсалья Мадурья. Ему придет Экадаши Бхава, 11 настроений. Бхактивинода Тхакур объясняет это в Джайвадхарме. Самбанда, отношения, возраст, имя, форма, наша духовная форма, группа, одежда, украшения, служение. Агья Сева, наше служение в духовном мире. Наш дом в духовном мире. As like our Goswamis, they are bathed in Javat, Barsana, and Vishabhanupuri Janama Loiva Javat Deviva. And I will take bath in Vishabhanupur. Наши Госвами оставались в Явате, на Варшане. And in this way, Seva perfect is one particular. Они сказали, что хотят принять рождение в этих местах. Gathia Malatir Mala Diva Duhar Gali. I will make the garland and offer this garland, Divine Kula Radha and Krishna,
Chamara Dulava Kavi, Chamar Sheva, different there, Seva is in. Parakashta, Шел Нароттама Дас Такур пишет: я сделаю that means красивую without цветочную actually гирлянду для Ради Кришны и повешу yesterday, ее на божественную cannot, читу. Есть много разных видов служения в духовном мире. Asavarium Pradesindumai Katajit Kalo Mayati Chalito Gomitum, Sampratangi, Tanchit Kripamai Kripang Vidhaswani King Me, Prani Burishu Bakari Napi. This is called Parakashta Sas, then Paladasit Prabhav. These things also. Париабхава Свабхав. Then Bhaktivinoda Thakur again explained 5 stages. Настроение служанки Радарани. Все эти настроения, все эти процессы описываются в Джайва Дхарме Бхактивинодом Такуром. Varandasa, Smarandasa, Bhavandasa and Prem Sampatti Dasa. And in this way, all kinds of stages are explained. So in Все эти our уровни, Gaudiya, они описаны from в книгах наших those who ачарьев. are in the line of Bhaktivinoda Thakur, Те, кто Bhaktivedanta находится в линии Бхактивинода Такура, Шрила Бхактисиданта Сарасвати Правда, они могут достичь идеального, совершенного, наивысшего сида пранали, совершенства. Но сначала нужно избавиться от всех анарт, от всех неблагоприятных качеств. Если мы не сделаем это, то мы в итоге совершим оскорбление и оставим процесс бхакти. В этой книге очень ясно объясняется, как совершить баджан и садан. Jai Jai Shri Radhe.